Всем привет! Сегодня я начну рассказывать вам про новую версию программы ElfWizard 2020. С помощью коротких обучающих видео вы познакомитесь с тем, как работать в новой версии, какие элементы для чего нужны и как лучше ими пользоваться. А также я обязательно расскажу про лайфхаки в работе, которые помогут вам быстрее освоиться с новой версией. Новая версия стала больше похожа на современные программы графического редактирования и позаимствовала многие привычные для них функции и элементы интерфейса. Конечно, это привело к значительному изменению как внешнего вида, так и рабочего процесса. Поэтому давайте начнем узнавать, что и как теперь работает, и что нового мы для вас приготовили. В этом видео я расскажу о запуске программы, начало работы в ней. Для запуска программы на своем рабочем столе надо найти новую иконку Elf Wizard, нажать на нее для запуска программы. Я работаю в демо-версии, поэтому у меня запуск происходит немножко по-другому. Но все мы с вами будем видеть вот такое окно запуска. После того, как программа запустилась, мы видим окно приветствия, в котором у нас расположены кнопки вариантов дальнейшей работы. Все эти кнопки вам, эти функции вам знакомы, поэтому давайте по ним быстро пройдемся, но особо не задерживаясь. Первая кнопка «Загрузить проект». Это вы сможете загрузить ранее созданный проект в формате PSAF. Загрузить образец можно выбрать из загруженных контуров и потренироваться. Новый проект позволяет создать пустой файл для самостоятельного рисования короба. Распознать вывеску ⁇ это достаточно интересная функция, позволяющая из фотографии создать контур вывески. В одном из следующих видео я обязательно расскажу вам, как это сделать. Uh, у меня на экране всего 4 кнопки. У вас же будет еще пятая кнопка «Загрузить короб», нажимая на которую вы сможете загрузить контур в формате SVG. Elf Wizard по-прежнему позволяет загружать контуры только в формате SVG. И наверняка клиенты не всегда присылают вам файлы именно в этом формате. Хочу предложить вам способ решить эту проблему с помощью онлайн-конвертера. Заходим, выбираем путь. Выбираем файл. Проверяем формат. И нажимаем конвертировать. Это займет какое-то время. У меня файл небольшой, поэтому у меня он в общем достаточно быстро был создан. Если файл большой, может занять чуть больше времени. После того, как вы создали файл в формате SVG и загрузили его в ElfWizard, необходимо проверить его размеры. И желательно, если у вас есть. JPEG, PNG, сравнить визуально, правильно ли у вас получился контур. На этом сегодня все. В следующих видео я расскажу вам, как устроена сама программа. Всем пока, до встречи в новом видео.